на эту сцену готовится выйти вокалист с дипломом математика, участник который за месяц работы с тренером получил шанс преобразиться в рок-идола. И поверьте, вы его не сразу узнаете. Игорь Петров Таким на слепых прослуховываниях вы вперше побачили донецкого математика Игоря Петрова. Зараз на ваших очах, он претворится на столичного рокера. Длина будет кардинально изменена, <связанная> больше даже чем два раза. Я на это не подписывался. Меня перестают называть подлым. <связанная> Страшные сны сбываются. Может же Константин Меладзе перестанет здороваться. Самого рокового рокера проекта вот так оболванить Мама родная за порог не пустит. 16-летний пацан, добро пожаловать в Голос Краина. Необычно, но мне еще привыкнуть надо, но мне нравится. <говорит> О, Боже, где ты Для оновленного рокера Игоря Петрова Олег Скрипка даст несколько практичных порад. Иногда мне кажется, что Олег Скрипка знает меня немножко лучше, чем я сам. Ну, нас, бачиш, вже астральний синхрон. І Я, я замітив. Я теж дуже давно не, не стригся. Коротко У мене в мене виникло таке бажання коротко підстригтися. Шок. У <реш> мене теж сьогодні. Ну, тобі класно. Мене щодо Ігоря дуже серйозні плани, і я хотів би не те, що його знаменітно показати, я хотів би до його рок н рольної сутності, от нічого не змінюючи, його трішечки в інший простір поставити. От в тебе голос летить. А отут в тебе є наруження, ми це бачимо і відчуття, що нібито в тебе якась проблема. Для себе попрацюй, ну от, руками, там якось, ну якісь абсолютно дебільні якісь штуки. попробуй, попробуй. І теж в тебе прекрасна посмішка, працюй посмішкою. Йому, я вважаю, не вистачає пластики. Sign my engine lead an alcohol on the radio, on the fountain the protocol, healed all the else to Free to navigate my future is balloon. After years, a week will see me landing on the moon. Raise a banner around the planets. Light grows everywhere in the man around the mission. Green by a sphere, Clean by a Yes, in there. I'm this there. We Но однозначно не каждый день магистр математики слышит в зале такие не детские, не научные аплодисменты. Игорь, что-то мне подсказывает, что к парикмахеру с Олегой скрипкой вы зашли вдвоем. Есть? Иногда мы мыслим одинаково с ним. Я уже заметил. Скажи, пожалуйста, Игорь, а вот это образ сейчас твой новый абсолютно образ. Это что, магистр оккультных наук? Математик год, что ты хочешь нам сказать этим своим бело-черным внешним видом? Поясни, пожалуйста, почему такие метаморфозы? Я хочу сказать, что я как был светлым, позитивным, веселым, таким я остался и таким буду всегда. Это самое главное. А внешние изменения моего интерфейса, я думаю, это только на пользу, это только к лучшему. Я тем понял, как это называется, интерфейс, да? Все это, ну хорошо, возвращаемся из матрицы на живое шоу, которое называется Голос страны. Все четыре тренера захотели, чтобы ты был в их команде. Не слишком ли радикально меняется образ Игоря Петрова под управлением Олега Скрипки? Диана. Ну вот, я прошу прощения, мне кажется перебор с макияжем. Ну правда, мне очень нравятся короткие стрижки, вообще по мне это сегодня тоже заметно. А, тут кто-то засмеялся, между прочим. Это не макияж. Да. Вот. Но вы знаете, дело? в чем дело? Я отвлекалась от песни постоянно. Вот я постоянно смотрела на Игоря и думала, как ему вот в этом во всем а, нравится или не нравится и так далее. То есть я ну, на песню, во-первых, мне, кстати, еще и песни не нравятся, если честно. Но это не важно. А и, и постоянно я думала о том, что вот, ну вот как вот, может, ну, глаза там как-то сильно черные. Вот. Поэтому. Я отвлекло я, от песни. Я, нет, да? я нет, секундочку, я, конечно, проголосую, потому что очень милый парень. А, но вот как-то с экспериментами надо очень осторожно, потому что действительно, вот, по-моему, Олег сказал, что чтобы не превращалось в клоунаду, чтобы не было вот крена в эту сторону, ведь можно выйти вот как Даманский, взять так и спеть и всех и макияжа никакого не надо. Извините, пожалуйста, за то, что я заняла время. Ну до такого уровня еще дорасти нужно. Ну Давай расти. Тут Есть нашли. куда насти. Еще меньше в этом гриме я представляю Александра Пономарева, и слава богу. Александр, оцените, пожалуйста, метаморфозу. А вы уже сегодня... -треть... Третья люди на зашел, кто подстригся, я побачил, кардинально. <laughs> Эпидемия. Я... Це... да, ну... Массовый психоз. <laughs> на жаль, це... на, жаль на радость, это жаль, а это жарт. А я хотел сказать только стосовно вокалу. Вы чаще меня стали заставлять думать про интонацию. Про чистоту выполнения. Не знаю, с чем это связано, можливо, с какими-то моментами, а, возможно, с тем, что нужно больше допрацьовувати. То есть есть моменты, есть ноты, которые я назвал бы нечистыми. Валерия согласна относительно чистоты пения. Абсолютно согласна с Сашей. могу сказать, что а, вот этот номер был, наверное, одним из самых красивых номеров сегодняшней концертной программы. Правда. Спасибо. Завораживает. что-то было нереально красивое. И мне очень понравился вас, ваш образ, и макияж меня не смутил нисколько. Олег, я знаю, что когда вы готовились с Игорем этот номер, у вас было очень много замечаний пластики вашего подопечного. Эти замечания остались. Та я от просто думаю, я просто хочу продовжувати з Ігорем ще більше глибоко в макіяжі експериментувати. Тут Діана закритикувала це. Це мінімально, що ми при, придумали, Це тільки початок. Да я не критикую, це, я це просто дуже відлікала. Ну, ну може, я не знаю, може я дійсно заекспериментувався, але, але той факт, що всі почали стригтися, а коли ми стрижемось, ми, ми від чогось звільнюємось, ми йдемо вперед. И ты э, одна из, э, сти, ну, один из тех артистов, которые готовы идти вперед. И это единственное, что нам нужно всегда идти вперед, и ты победишь обязательно. Голосуем за Игоря. Спасибо. Очень спасибо. Дорогие телезрители, если вы до сих пор не можете прийти себя от того перевоплощения, которое нам продемонстрировал Игорь Петров, и готовы к еще более сильной боевой раскраски на его лице, звоните. Звоните и голосуйте за Петрова 0900 102 11 или отправляйте смс-сообщение с числом 11 на короткий номер 9969. И не забывайте, что «Голос» — это прежде всего вокальное шоу. И нам, ну, почти никак не важно, как при этом выглядит наш артист Игорь Петров. Аплодисменты!